Всем привет! В данный момент нахожусь в Михайловка, улица Сливовая. Здесь на продаже очень классная квартира, студия на 3-м этаже. Микрорайон очень классный, подходит для молодых семей. Из шаговой доступности школы, детский сад, магазин. Очень хорошие детские дворы, спортивные площадки. Район очень чистый. В данный момент осматриваем с клиентом квартиру. Если хотите приобрести квартиру в данном районе, мой телефон написан внизу. Пишите мне в WhatsApp, я всегда на связи.